Построить в каждой школе спортивную площадку, создать новое коммунальное предприятие и вернуть деньги горожанам за невывезенный мусор. Такие планы сегодня строили в Запорожской мэрии. Подробности у нашего корреспондента. На строительство планов мэра Александра Сина на этот раз вдохновило посещение Ильичевска, небольшого города в Одесской области. Там он принял участие в заседании Ассоциации городов, пообщался с представителями городской власти и проникся. Теперь намерен по опыту Ильичевска всерьез заняться продвижением физкультуры в массы. При каждой школе надо построить спортивную площадку. С такой инициативой мэр обратился к своим подчиненным. Кожен из вас надаст свои пропозиции, молод даст нам пропозиции и э, сделаем мы такую велику программу на несколько лет э, обладнання на базе наших э, міських шкіл, таких центров для заняття физической культурой. Я вважаю, що це дуже такая гарна пропозиція і такий досвід, было в сторону. Но это долгосрочная перспектива. В ближайших же планах мэрии – создание нового коммунального предприятия в Запорожье. Это предприятие должно заняться ремонтом и эксплуатацией мостовых переходов в городе. И не тех, что строятся, а тех, что уже существуют и чувствуют себя нехорошо. Баланса держать или нет, большая часть этих переходов приходит сегодня в негодность, создается ситуация, когда рано или поздно может случиться беда. Поэтому сегодня нами разрабатывается программа по созданию коммунального предприятия. Мы сегодня определяем функции, которые будет выполнять это коммунальное предприятие с целью передачи на баланс и подготовки бюджетной программы для финансирования мостовых переходов. И сегодня мэр озвучил очередной крайний срок для приведения города в порядок. До конца месяца все контейнерные площадки должны быть чистыми, а мусор вывозится регулярно. Такую задачу мэр уже ставил. Даже давал обещание вернуть деньги горожанам, у которых мусор не вывозят. Сегодня в мэрии занимаются сбором доказательств подобных фактов. В доказанных случаях деньги вернут, обещает мэр. По каждому выпадку я прошу довести всю работу. Там, где мы можем довести, что Сміття не було вивезено, значить, складаєте Андрій Валерійович протокол, вказуєте ці будинки і на один тиждень знімаєте з платежів цих будинків населення плату за вивіз твердих побутових відходів. Деньги вернем, обещают и в ремонте, но предупреждает, вне закона мусор на площадках не убраны только до пяти часов вечера. Это крайнее время в графике предприятия для вывоза отходов.